Начнем с температуры. Значит, берешь подушечки пальцев, прям все подушечки на одной руке и на второй руке закрашиваешь синим или черным цветом. И между пальцами, прям вот здесь, вот здесь, вот здесь, не буду все красить. Тебе поможет немножко снизить температуру. Не особо сильно, но, по крайней мере, действие нурофена продлит, чтобы постоянно на нурофене не сидеть. Дальше с насморком. Значит, примерно вот где-то лоб, где-то тут глаза, и находишь нос. И вот с двух сторон, вот здесь вот, если есть красным точки, и над носом, как на переносице. Вот. Идеально будет, если ты еще сюда, на эти вот места, пластырем, прям вот на пластырь берешь вот так. Сейчас. Как не подцеплю. Цепляешь прям перец горошком, если найдешь там. И прям вот так вот себе клеишь. На ночь, в течение дня, без разницы. И ходишь периодически вот так вот себе их массажируешь, эти точки. Можешь на этом пальце, можешь на другом. Значит, теперь смотри, есть стандартная система, а есть система насекомого. Раз болит горло, чтобы долго не искать, где прям берешь вот на указательном пальце, вот это место, это все шея. Это по системе, просто по другой, по насекомому. Ты ее все красным цветом закрашиваешь. Вот, потому что здесь тебе придется искать, где у тебя там миндальный, где у тебя там что болит. А здесь целиком закрасила. Если есть красный цвет, нет, может быть помада есть или еще что-то. Или берешь прям ее всю вот, любую ветку взяла, ломается, так, не ту взяла. Ну вот, возьми, иголки точно найдешь от сосны. И прям вот эти точки прорабатываешь. Еще знаешь, что можешь хорошо такую шишечку найти. Там точно он у тебя есть. И вот так же. Прям вот. Неважно, какой руке. На левой, на правой, на любой. С теми насекомыми там без разницы. Левая рука, правая рука будет уже. Там, по большому счету, тебе будет все равно. Делай на одной и на другой. Потому что иногда бывает, что отраженные точки даже лучше работают, чем непосредственно те, которые болят. Вот. Что у тебя там? Температура, насморк, горло. Еще, чтобы иммунитет у тебя сейчас поднялся и вообще сил организма добавить. Значит, берешь вот здесь точка, вот точка, в середине точка. Вот это на 3 части делишь и 1/3. Раз. 1/3 сюда, вот от этой, вот сюда точку и посередине. И вот эти все точки, ну, в идеале красным, вообще хорошо, конечно, моксом прогревать или там, но, по крайней мере, их массируешь. Вот опять взяла сосновые там иголки и вот проходишь по этим точкам в течение дня. Можешь также перец горошком наклеить на ночь, очень хорошо, но тебе сегодня лететь или завтра, когда у тебя там самолет. В общем, приводи себя в чувство. Давай, возьми спичку, спичкой вот прям очень удобно массажировать. Вот эти точки очень хорошо срабатывают для поднятия иммунитета. Комары летают. Поняла? В общем, еще раз. Также можешь вот на указательном пальце то же самое. Вот считай, что у тебя вот эта голова, находишь нос. И вот переносицу. Можешь сюда приклеить. Можешь менять пальцы. И массажировать, соответственно, их также. В общем, работаешь либо по основной системе, вот, либо по системе насекомых, потому что здесь оно поменьше в размере, и какие-то моменты проще проработать. Все. Давай, восстанавливайся. И еще читай дезинфекцию.